Раз, ще засяє сонце і для нас, ще вогонь у серці не пога, все буде гаразд, ла ла лала, лама, хто я пожала воює. стоять здесь победного. Нам нужно стоять до победного. И я уверен, что добро всегда будет для себя. И что право, когда человек прав, это дает огромную силу, чтобы взять в руки, взять в руки свою судьбу, взять в руки судьбу своей страны, своих детей, своей собственной. И я уверен, у нас все получится. Я горжусь своей родиной, я горжусь своим прекрасным крыльским народом. И я уверен, so we will use it we will paste it in the picture one in the beauty of this country is breathtaking the landscape the beautiful churches but nothing compares to the undeniably deep Souls of the Ukrainian people. You got the money. People's money. Everything in Ukraine is very excellent, excellent culture, excellent culture. But the most important, the most the Ukrainian soul. And there's a movement happening here, and we have a chance to make things right, to make things just. You have. A right to a democracy. And I want you all to know that your struggles and your fight is not going falling on deaf ears. That you are being heard. The world will hear you.

единственная сила. И я уверен, что мы здесь будем до победного. И я уверен, что страна получит то, чего она желает. Украинский народ получит то, чего украинский народ желает. Победа будет за нами. Я вам признаюсь, я удивлен смелостью Сюзанни, поскольку она также наблюдала за тем, что происходит через интернет и новости, которые она получила в Соединенных Штатах. Так как, к сожалению, наша мирная демонстрация была Беркутом снесена. Наше право было... Наше право хотели удержать, демонстрировать, хотели удержать это сила воровства. Насилие. Этот путь неправильный. Мы украинцы, этого не заслуживаем. Мы великая держава. И мы это еще докажем. После того, как я увидела все эти снимки, все, что происходит, тут сложная ситуация. И, конечно же, она сказала, «Володя, я хочу приехать в Украину, я хочу поддержать. Я оставляю свои дела, я хочу, чтобы вы все что мир смотрит за нами. Мы не одни. Мы не одни не только в Украине» мир с нами. И я уверен, в нашей победе мы добьемся того, чего мы хотим. Мы добьемся демократии. Мы добьемся свободы своего права. Мы победили. Слава Украине! Молодец! Молодец!